अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Азур говорит, в настоящее время мы видим, что в западных и других развитых странах мира больше внимания уделяется правам националистическим партиям. И вследствие этого их влияние увеличивается. И аналитики много пишут о том, что нынешние власти не проявляют достаточной строгости в вопросах миграции. И все, что творится в западных странах, происходит по причине очень мягких миграционных решений. Кроме этого, называются и другие причины. И разговоры всех этих политиков и аналитиков заканчиваются тем, что надо прекратить приезд в эти страны мусульман, потому что они не интегрируются в наше общество и живут отдельно, следуя своей религии. И эта религия, по их мнению, является религией экстремистов. Или говорится, что если они захотят жить здесь, то им надо будет отказаться от своих традиций и перенять наш образ жизни и нормы поведения. А если они не согласятся с этим, то это будет означать, что они не хотят интегрироваться в наше общество. И когда они хотят сохранить традиции своей религии, это означает, что они представляют опасность для нашей страны. Говорятся очень невежественные слова о том, что минареты мусульманских мечетей представляют для нас опасность. И хиджабы их женщин тоже представляют для нас опасность.
И непожатие их женщинами рук мужчин, и непожатие их мужчинами рук женщин тоже представляет для нас опасность. Здесь, в Великобритании, очень немногие политики говорят такие слова, в то время как в других странах в связи с этим поднимается много шума. И политики ежедневно об этом говорят и приводят аргументы. Посмотрите, ислам представляет угрозу для нашей страны, поскольку в мусульманских странах нарушение закона и экстремизм достигли своего пика, и в наших странах большинство терактов тоже совершается мусульманами. Большинство таких слов произносится по причине того и теми, кто является противниками ислама. Но, к сожалению, их обвинения в том, что в мусульманских странах очень много экстремистских проявлений, являются правильными. И повод для этих обвинений дали им сами мусульмане. Как я уже сказал, в мусульманских странах очень много экстремистских проявлений и терроризма. И здесь, в этих западных странах, тоже совершаются теракты. Но, несмотря на это, экстремистам и группировкам мятежников в мусульманских странах западные страны дают оружие. Для достижения своих целей и по причине ненависти к исламу некоторые правительства с большой хитростью создали эти группировки. С одной стороны, они оказывают помощь правительствам мусульманских стран открыто и скрытно, а с другой, они помогают мятежникам и экстремистам. И если бы ими не оказывалась эта помощь, то никакая группировка не смогла бы так долго воевать, и их главари так долго существовать. Когда бы мусульмане не несли ущерба, они несли его по причине своих действий, из-за своей мятежности, из-за несоблюдения прав друг друга, из-за предпочтения своих личных интересов интересам народа, а также по причине того, что они забыли учение ислама и забыли о цели собственного создания. И вместо того, чтобы улучшать свое духовное состояние и повиноваться повелениям Всевышнего Аллаха и Его посланника, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, правители мусульманских стран, политики и богословы отдали предпочтение великолепию этого мира и своим личным корыстным интересам. और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्मों की पैरवी करते, दुनिया के लालच और दुनियावी वजाहत और मकासद हुक्मरानों के भी, दूसरे सियासतदानों के भी. И богословы ввергли мусульман и всю умму в пропасть тьмы и угнетений. Вместо того, чтобы, увидев обстоятельства нашего времени и вспомнив обещание Всевышнего Аллаха, подумать об этих обстоятельствах и искать того человека, о котором Всевышний Аллах уже рассказал, что при наступлении таких обстоятельств он вернет веру с высоты Плеяд на землю и снова установит ислам, они не только забыли эти слова, а напротив, они увеличили противодействие человеку, ниспосланного Всевышним Аллахом. И приезжая в любую мусульманскую и немусульманскую страну, они проявляют такую большую враждебность, злобу и ненависть к этому человеку, ниспосланному Всевышним Аллахом, что даже увеличивает свои притеснения и гонения на последователей этого человека.
दोबारा कायम करेगा। ना सिर्फ इस बात से ये लोग लापरवाह हो गए, बल्कि अल्लाह ताला के भेजे हुए की मुखालफत में इस कदर बढ़ गए कि दुनिया के हर मुसलमान मुल्क में, बल्कि गैर मुसलमानों में भी मुस्लिम ममालिक में भी जा जाकर В Пакистане последние несколько десятков лет последователи этого неспосланного Всевышним Аллахом человека угнетают и притесняют, опираясь на специально принятый против них закон. А теперь в некоторых мусульманских странах мусульмане Ахмади сталкиваются с проблемами из-за угроз богословов и некоторых представителей власти. Но в некоторых мусульманских странах положение мусульман Ахмади улучшается, но никто не знает, как долго это продлится. Пусть Всевышний Аллах окажет им свою милость, и пусть мусульмане Ахмади всегда находятся под покровительством Всевышнего Аллаха. В настоящее время увеличивается притеснение мусульман Ахмади в Алжире, полиция угрожает им, а суды, принимая решения по своей воле, не глядя на закон, сажают мусульман Ахмади в тюрьмы. И некоторых мусульман Ахмади посадили в тюрьмы на срок от 1 до 3 лет. Только по той причине, что они сказали: мы уверовали в прибывшего имама времени. И мы уверовали в него по той причине, что об этом есть наставление Всевышнего Аллаха и его посланника. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Количество людей, которые уже наказаны и сидят в тюрьме, тех, кто ждут решения суда, и тех, кто находится в полиции, и полиция им угрожает, составляет более 200 человек. И все они, несмотря на эти притеснения, сказали: мы не отступим от своей веры, каким бы притеснениям нас не подвергали. Поэтому, когда мусульманин Ахмади объявляет о том, что он будет отдавать предпочтение Всевышнему Аллаху и его посланнику, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, перед всем остальным, то это означает, что он готов принести ради этого любое самое великое пожертвование, и никто не может заставить его отказаться от своей веры. Но эти люди, которые подвергают их угнетениям якобы во имя Всевышнего Аллаха и его посланника, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, должны помнить о том, что Всевышний Аллах видит угнетенных, и мольбы угнетенных людей достигает трона Всевышнего Аллаха. И когда Он принимает решение, то угнетающий теряет все и в этом мире, и в будущем. Так что они должны бояться предопределения Всевышнего Аллаха, и вместо того, чтобы угнетать мусульман Ахмади, они должны посмотреть на то, в каком положении они находятся. И поскольку они становятся причиной позора для прекрасного исламского учения, они должны подумать, разве это Всевышний Аллах назвал целью их жизни? Если бы эти богословы, фетвам которых следуют правители и судьи, имели бы боль за ислам, в это трудное для ислама время, все вместе подумали о том, что согласно обещаниям Всевышнего Аллаха, ислам распространится по всему миру, но в этом месте ислам позорится из-за их поступка. В чем причина этого? Разве ислам одержит духовную победу посредством экстремистов и террористов? Разве Всевышний Аллах сказал: 'Распространяйте ислам посредством убийств'?
Разве у ислама нет убедительных аргументов и доказательств, посредством которых он может распространяться? Разве является служением исламу убийство последователей других течений, невиновных людей, детей, невиновных женщин и пожилых людей? अल्लाह ताला ने ये फरमाया था कि कत्ल वारत करके इस्लाम को फैलाओ। क्या इस्लाम के И पास если таково их мышление, दलाइल नहीं है? а поступки большинства богословов показывают, что таким и является их क्या мышление, तलवार то в этом случае это означает, что эти люди являются непокорными повелением Всевышнего Аллаха и Его посланника. Мир и благословение Аллаха да пребывает के с ним. मासूम लोगों, बच्चों और औरतों बूढ़ों को तलवार से मुखालिफ फिरकों के लोगों और दूसरे मज़हब के लोगों और मासूम औरतों और बच्चों को कत्ल करके और बूढ़ों को कत्ल करके इस्लाम की खिदमत होगी। अगर ये इनकी सोच Они है не могут достичь успеха, и такие поступки могут сделать их मुतशद्दिदाना заслуживающими наказания Всевышнего Аллаха. यही नजर आता है कि यही इनकी सोच है, तो फिर ये लोग हैं जो अल्लाह ताला और उसके रसूल Подвергая гонениям мусульман Ахмади हुक्म के и совершая неправильные поступки, якобы во имя ислама, опираясь на помощь правительства, они думают, что они достигли успеха, но они должны помнить о том, что однажды они будут представлены перед Всевышним Аллахом, и им придется ответить за свои гонения. और इस्लाम के नाम पर Положение мусульман в настоящее время очень плохое. हुकूमत और ताकत के बलबूते पर С одной стороны, есть так называемая группа радикальных мул или экстремистов, которые якобы во имя ислама повсюду एक दिन подняли смуту среди своих и среди других людей. और वहाँ इन जुल्मों का जवाब भी देना होगा। А с другой стороны, есть такие люди, которые в ответ на их поступки तजीब हुई है или находясь под влиянием западного мирского мышления, नाम नेहाद отдалились от религии. या शिद्दत पसंद लोगों का И तबका вместо того, чтобы рассказывать о достоинствах исламского учения, जैसा कि मैंने они или вовсе отдалены от религии, или боятся это делать. से फसाद के खिलाफ И вместо того, чтобы говорить о том, что обвинители ислама приводят неправильные аргументы, जो они соглашаются с के ними तौर पर или представляют неправильные разъяснения исламского вероучения, दारी के говоря, что это означает то-то и то-то, или не означает то-то и то-то. ताल्लुक है बजाय Вместо страха пред Всевышним Аллахом над ними одержал верх страх пред миром. या खौफज़दा हैं बाज़ चीज़ों में इस्लामी तालीम की खूबियों को बयान करने के बजाय और दुनियादारों की बातों को गलत कहने के बजाय उनकी हाँ में हाँ मिला देते हैं और इस्लामी तालीम की गलत तौजीहें और वजाहतें पेश करते हैं कि नहीं इसका मतलब ये था ये था। दुनिया का खौफ Некоторыми политиками-правителями, даже если они не согласны с муллами, из-за страха лишиться своей власти, и чтобы муллы не настраивали людей против них, овладела трусость и мирские личные интересы. अपनी कुर्सी И по этой причине они молчат. कि कहीं मौलवी लोगों को हमारे खिलाफ न भड़का То есть любая часть мусульман, отказавшаяся от человека, ниспосланного Всевышним Аллахом, इनका लोगों отдалилась от повеления Всевышнего Аллаха и его посланника. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Даже если эти люди являются муллами, обретшими популярность благодаря религии. खामोश है Они обвиняют Хазрата Обетованного Мессию мир ему в том, что, упаси Аллах, सबका претендуя на то, что он является обетованным Мессией и Махди мир ему, भेजे हुए का इनकार сделал это своим бизнесом. वो अल्लाह ताला Однако, на самом деле, это те люди, которые противодействуют Хазрату Обетованному Мессии и Махди мир ему, сделали это своим бизнесом. चाहे वो मजहब के Поскольку नाम у पर них
нет никаких аргументов. अपनी दुकान По चुकाने этой चमकाने वाले причине они मौलवी часто произносят गрязные слова. इल्ज़ाम तो हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम को देते हैं कि नाउज़ुबिल्लाह आपने मसीह और मेहदी होने का दावा करके दुकानदारी बनाई हुई है, लेकिन हकीकत में Одним словом, इन लोगों ने группа мусульман, то есть муллы, обретающие популярность благодаря религии, или те, кто ставит религию на второе место, मुखालफत को बनाया हो। по причине своих мирских интересов и только называются мусульманами, दलील на इनकी самом रोशन деле не имеют никакой связи с истинным учением ислама. सब देखें आप ये गालियाँ ही देते हैं। बहरहाल मजहब के नाम पर ये दुकानदारी करने वाला तबका है या В таких обстоятельствах мусульмане Ахмади должны размышлять о том, सानवी हैसियत देने वाला तबका что поскольку они уверовали в имама времени, то на них возлагается большая обязанность. ये सब लोग Отдалившиеся от религии и отказавшиеся от Всевышнего Бога इस्लाम की हकीकी будут तालीम से оказывать нам противодействие, когда мы будем указывать им на то, что их действия, совершаемые во имя ничем не ограниченной свободы и устанавливаемые ими правила неправильные, ज़माने के будут настроены против нас. तो उन पर बहुत बड़ी जिम्मेदारी आयद हो। Но будем ли мы молчать, испытывая страх перед ними, или будем ли соглашаться с ними, проявляя слабость своей веры? इसी तरह Если мы будем так поступать, то какая польза от нашего принесения обета верности Хазрату, обетованному Мессии и Махди, мир ему? हमारी मुखालफत उस वक्त करनी है जब हम उनकी बातों को जो आज़ादी के नाम पर गलत बातें और करते हैं या कवानीन बनाते हैं, उनके खिलाफ हम बात करेंगे, तब इन लोगों ने हमारे खिलाफ होना है। बस क्या Хазрат, ऐसे में обетованный Мессия мир ему, сказал нам, что мы должны следовать повелениям Всевышнего Аллаха и Его посланника, ईमानी мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, इनकी и не हाँ терять своей веры и не создавать смут. हमने भी ऐसा ही करना है। И вместе с этим нам следует помнить о том, इस्लाम की что мы должны будем распространить благую весть Всевышнего Аллаха, чтобы в мире создалось единобожие तो и распространилось прекрасное исламское учение, कि तुमने чтобы большинство людей мира приняли это учение. और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी करनी, अपने ईमान को भी ज़ाया नहीं करना और फसाद को भी पैदा नहीं होने देना। और साथ ही ये भी चीज़ सामने रखनी है कि अल्लाह ताला के पैगाम को दुनिया तक पहुंचाना भी है, ताकि तौहीद का क़याम हो और इस्लाम की खूबसूरत तालीम Хазрат, обетованный Мессия мир ему, сказал, что для этого Всевышний Аллах дал нам наставление, और призывая к пути владыки Твоего с мудростью и добрым увещеванием, आपने फरमाया и доказывая им тем, कि इसके что लिए अल्लाह ताला наилучшее. ने कुरान करीम में जो हमारी रहनुमाई फरमाई है Поэтому для того, чтобы проповедовать и распространять прекрасное учение ислама и рассказывать людям о мудрости исламского учения, надо приводить самые лучшие аргументы, а не те, которые приводят так называемые радикальные муллы. वजादिलहुम बिल्लती है आसन, Всевышний Аллах нигде не давал повеления о распространении ислама यानी कि अपने रब посредством के меча. रास्ते की तरफ हिकमत के साथ और अच्छी नसीहत के साथ बुला और उनके साथ ऐसी दलील के साथ बहस कर जो बेहतरीन हो। बस तबलीग के लिए, इस्लाम की खूबसूरत तालीम फैलाने के लिए, इस्लामी अहकामात की हिकमत बताने के लिए दलील के साथ बात की ज़रूरत है, ना कि उस तरह जिस तरह ये आजकल के नाम नहाद उलमा या शिद्दत पसंद ग्रोह कर रहे हैं। तलवार के साथ इस्लाम फैलाने का Затем अल्लाह ने कहीं हुक्म नहीं в мирских странах распространились некоторые такие вещи, которые охраняются законом, в то время как религия их не разрешает. दिया। और जो हुकूमतें हैं С точки зрения религии, такого рода вещи считаются проявлением низкого уровня морали и нравственности, или даже грехом. या ऐसी И если, когда приходится говорить о такого рода вещах,
некоторые слушатели впадают в гнев, то временно надо отложить этот разговор и уйти из этого места. Это и является проявлением мудрости в настоящее время. Но не должно быть так, что поскольку закон защищает такого рода аморальные и безнравственные вещи, и во-вторых, им не нравятся наши аргументы, мы замолчали, поскольку это будет означать, что мы с ними соглашаемся. Если, боясь их или находясь под влиянием мирских дел, мы соглашаемся с ними, то это будет неправильно и будет означать, что мы тоже совершаем грех. Хазрат, обетованный Мессия мир ему, сказал, что аят, призывая к пути владыки твоего с мудростью и добрым увещеванием и доказывая им тем, что наилучшее, не означает, что мы должны проявлять такую мягкость, чтобы мы стали подтверждающими дозволенность неправильных действий. Мудрость состоит не в том, чтобы проявлять трусость. Напротив, мудрость состоит в том, чтобы рассказать таким образом, чтобы не вызвать смуту и рассказать правду о том, как должно быть. Поэтому верующий человек должен размышлять о том, какая разница между трусостью и мудростью. Мы не должны совершать те дела, которые ислам считает неправильными. Вместе с этим мы должны заботиться о том, чтобы не нарушать закон. Затем, еще в одном месте, разнеся это, Хазрат, обетованный Мессия мир ему, изрек: когда ты беседуешь с кем-то, ты должен беседовать с мудростью и добрыми увещеваниями. Да, правда состоит в том, что многие недалекие и невежественные муллы, по причине собственного невежества, думают, что распространение религии с помощью меча является тем, что заслуживает награды, в то время как сами они, проявляя лицемерие, не делают того, к чему призывают людей. Имея такие мысли, они совершают большую ошибку, и из-за их ошибки нельзя обвинять Божественную книгу. Хазрат поясняет, если они так говорят, то это их ошибка, и в этом нельзя обвинять книгу Всевышнего Аллаха. Затем Хазрат, обетованный Мессия мир ему, сказал: правда и истина не нуждаются в принуждении. Использование принуждения доказывает, что имеющиеся духовные аргументы очень слабы. Тот Бог, который ниспослал откровение посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, изрек: терпи же, подобно тому, как терпели обладающие твердой решимостью посланники, что означает, что твое терпение больше, чем терпение всех предыдущих пророков. И затем он изрек: в религии нет принуждения. И затем изрек: призывай к пути владыки твоего с мудростью и добрым увещеванием, и доказывая им тем, что наилучшее. И затем изрек сдерживающих гнев и прощающих людям. То есть верующими являются те, кто сдерживает гнев и прощает нападки лживых людей и угнетателей, и не отвечает грубостью на грубость. Затем Хазрат, обетованный Мессия мир ему, изрек: разве Бог может дать такое учение: убивайте людей, не верующих в вашу религию, и грабьте их богатство и разрушайте их дома? Напротив, с первого дня ислама повеление Бога состояло в том, что те, кто поднимали меч для угнетения, будут убиты мечом. То есть получишь то, что заслужил. Затем он изрек, где написано, что неверующих надо убивать мечом. Это является мыслями невежественных мулл и священников. Хазур поясняет, так называемые радикальные муллы и противники ислама говорят, что ислам учит: убивайте неверующих. Однако этого нигде не написано.
कि जिन्होंने То есть जालिमाना तौर они से не действуют согласно तलवार истинному उठाई, исламскому वो учению, तलवार ही से потому मारे что गए, они не заинтересованы в जैसा कि распространении वैसा ислама. अपना पादाश पा लिया। फरमाया कि ये Они कहाँ लिखा являются है неумными कि и तलवार के साथ невежественными муллами, मुनकरों को но мы должны कत्ल распространить это करते थे। прекрасное учение среди ये तो людей, जाहिल मौलवी являющимися और мусульманами नादान и पादरियों का ख्याल है, немусульманами. जिसकी कुछ भी Поэтому каждый असलियत नहीं। мусульманин Ахмади должен обратить свое внимание к या тому, जो मौलवी हैं чтобы इस्लाम को распространить जब благую весть ислама. फैलाने के अलमबरदार बने फिरते नाम निहाद, या वो लोग ये कहते हैं Если कि раньше यार мусульмане इस्लाम жили के मुखालिफ скрытно и не लोग высказывали बोल свои रहे हैं мысли о том, कि что इस्लाम ислам कहता है говорит об मुनकरों экстремизме, को कत्ल करो, и они прожили свою жизнь в лицемерии, बस ये है то इस्लाम की сейчас दावत। появились такие люди, которые जिस पर открыто दूसरे призывают к मुसलमान को экстремизму, अमल नहीं и करते। они рубят головы у мусульман и у तो других अर्ज людей किए и позорят ислам. कि उनको इस्लाम का पैगाम Они पहुंचाने से убивают दिलचस्पी друг नहीं है, друга, но против мусульман Ахмади они या все इसलिए कि объединяются. जैसा कि हज़रत मसीह मौऊद अलैहि सल्लम ने फरमाया, नादान और जाहिल मौलवी हैं, लेकिन Хазрат इनमें обетованный Мессия мир ему изрек: मुसलमानों में भी помните, что с языка того, кто жестоко относится к людям и впадает в ярость, ये никак पैगाम не могут выходить слова мудрости и глубокого इसलिए понимания अपने сути अपने вещей. हल्के में अपने अपने दायरे И में то сердце, которое быстро हर впадает в अहमदी को ярость, лишается इस мудрости. तरफ तवज्जो की जरूरत है, Губы человека с грязными क्योंकि мыслями अगर и не сдерживающего свой гнев अगर лишается अगर किसी को источника глубокой мудрости. नफाक की जिंदगी Ярость и गुजार мудрость रहे, несовместимы. इस्लाम की लेकिन इस्लाम की शिद्दत पसंद तालीम का नजरिया रखते थे, तो अब Затем он изрек: ऐसे गिरोह हैं тот, кто जो быстро खुदा впадает दुश्मन в को гнев, देखते हैं, недалек умом и बल्कि गैरों को ही невежествен, नहीं и ему не बल्कि дается मुसलमान никакой मुसलमान की помощи и रहमत को победы तड़प रहा है ни в каком деле. और इस्लाम को बदनाम कर Ярость रहा है। является половиной ईमानदारों के сумасшествия. खिलाफ तो ये सब हैं И ही। когда она увеличивается в человеке, он एक फिरका становится полностью охвачен दूसरे फिरके के खिलाफ сумасшествием. और एक ग्रुप दूसरे ग्रुप के Когда खिलाफ ярость и сумасшествие आपको соединяются в गलत ही कर человеке, रहा то он не может говорить разумно. है। ऐसे में अहमदियों का काम बहुत बढ़ गया है। И हज़रत мы मसीह मौऊद наблюдаем это в अलैहिस्सलाम других फरमाते людях हैं и в कि муллах. याद रखो, जो И такое शख्स поведение мул позорит ислам. गज़ब में आ जाता है, उसकी ज़ुबान से मुआरफ और हिकमत की बातें हरगिज़ नहीं निकल सकती। वो दिल हिकमत की बातों से महरूम किया जाता है, जो अपने मुकाबल के सामने जल्द तैश में आकर आपे से बाहर हो जाता है। गंदा दहनी और बेलुगाम के होंठ, गंदा दहन और Когда мы बेलुगाम के होंठ проповедуем ислам и लतायफ рассказываем के людям चश्मे से о мирном बड़ी учении नसीहत से ислама, महरूम किए जाते हैं। то противники ислама нам गज़ब отвечают: और हिकमत хорошо, दोनों जमा вы हो नहीं являетесь सकते। мирными людьми, но большинство फरमाया जो людей не गरूर और считает गज़ब вас होता है мусульманами, उसकी поэтому अकल вы не можете считаться मोटी और представителями फहम ислама. कुंद होता है, उसको कभी Поэтому किसी в таких मैदान में ситуациях गलबा और каждый नसरत мусульманин नहीं Ахмади दी должен जाती। помнить о своих обязанностях и о गज़ब том, что वसत каждый जन्म его है, поступок и слово जब ये должны पैदा быть बढ़ता है примером ислама. तो पूरा जन्म हो सकता है। Если даже он не проповедует बस जब ислам, गज़ब और जुनून हो его जाए слова и действия должны быть तो इंसान फिर распространяющими ислам. अकल की बातें नहीं करता, और यही हम गैरों से में देखते हैं। Затем мы должны вспомнить мудрые फरमाया слова कि Хазрата Али, да तबलीग будет доволен им Аллах, हर о जगह ये अमल करना चाहिए। проповедовании. Он сказал, उसका ये что अमल сердце обладает इस्लाम को желаниями и बदनाम करता है। склонностями, по причине और которых हम человек देखना иногда готов слушать что-то, जब हम а तबलीग иногда करते हैं нет. और इस्लाम की Поэтому कूड़वाली доходите до сердец मजबूत людей करते हैं, тогда, когда они готовы вас तो слушать. इस्लाम मुखालिफ ताकतें जो हैं हमें То есть हमेशा यही сначала कहती हैं посмотрите, в каком कि состоянии देखिए сейчас находится человек, तुम पुरअमन हो गए, и потом говорите और यकीनन согласно तो тому, अक्सरियत в मुसलमान каком नहीं है, состоянии он находится. लिहाजा तुम То есть इस्लाम говорите फरमाएंगे ему अपने किसी тогда, когда он готов вас слушать. बस इन हालात में हमारे Мы चेहरे должны पर खुशी принять बढ़ эту जाती мудрость. है, और हर अहमदी को इस बारे में अपनी जिम्मेदारी का एहसास करने की ज़रूरत है कि उसका हर फेल और अमल इस्लाम का नमूना हो। अगर तबलीग नहीं भी कर रहा तो फिर भी उसका कौल फेल इस्लाम का पैगाम पहुंचाने वाला हो। फिर तबलीग के लिए हमें हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु की हिकमत की इस बात को भी सामने रखना चाहिए। आपने फरमाया कि दिलों की कुछ ख्वाहिश
Затем Хазрат, обетованный Мессией мир ему, дал нам наставление о том, что когда человек говорит о чем-то, то перед этим ему следует хорошо подумать и говорить коротко. Иногда длинные беседы не приносят никакой пользы. Далее он сказал: поэтому говорите немного, но мудрые слова, чтобы они доходили до самого сердца. А потом, при проявлении возможностей, вы снова сможете о чем-то рассказать. То есть, мы сможем рассказать о чем-то человеку только в том случае, когда мы имеем с ними постоянную связь. Противники религии стараются во имя ничем не ограниченной свободы перевести аморальные вещи в число моральных, вступая в противоречие с законами Бога. Мы сможем отвечать на такого рода вещи с мудростью только в том случае, если будем поддерживать с людьми постоянные контакты. В Австралии одна группа людей дошла до такой степени вражды к исламу, что они сказали: если мусульманские мужчины не будут пожимать руки женщинам, а мусульманские женщины мужчинам, то их надо изгонять из страны. Или некоторые люди выступают против хиджаба. В некоторых странах люди выступают против минаретов мечетей. Один политик в Голландии сказал, что из страны надо изгнать всех мусульман. Или президент США хочет ввести ограничения против людей из некоторых мусульманских стран. Несомненно, все это является результатом противодействия исламу, и поступки некоторых так называемых исламских группировок еще больше накаляют обстановку. Но вместе с этим большинство этих людей не знает об истинности учения ислама. Поэтому везде, где наша община имеет достаточное количество членов, достаточное для распространения благой вести ислама, которая может повлиять на людей, следует организовывать мероприятия для проповедования и распространения вести мира и спокойствия. И в тех странах, где усиливаются голоса против ислама, только Ахмадийская мусульманская община может организовывать такие мероприятия, чтобы отвечать на обвинения сил, настроенных против ислама. В то время как другие мусульмане не работают для того, чтобы показать красоту ислама и распространять его благую весть, потому что они не организованы и у них нет знаний об этом. И сейчас это дело предопределено только для последователей Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Поэтому мы должны помнить о важности этого. Хазрат Обетованный Мессия мир ему в одном из своих изречений сказал: чем больше сопротивления оказывает ложь истине, тем больше растет сила истины. Затем он изрек: мы сами убедились в том, что там, где поднимался шум против нас, там создавалась наша община. И в том месте, где, услышав нас, люди молчат, там не бывает большого развития. Поэтому там, где оказывается противодействие со стороны мусульман, там люди узнают об Ахмадияте, и община развивается. Возможно, в Алжире люди не узнали бы столько об общине и Хазрате Обетованного Мессии мир ему благодаря проповедованию нашего миссионера, как они узнали благодаря судебным разбирательствам и информации против нас, опубликованной в газетах. И это оказало благотворное влияние на людей со счастливой природой. Такая же антиисламская атмосфера сейчас складывается в немусульманских странах. Поэтому мы должны стараться как можно больше людей познакомить с Ахмадиятом, истинным исламом. Как я уже сказал,
Мы должны распространять мирные учения ислама. Возможно, что по причине нашего проповедования возрастет противодействие нам. И в некоторых странах появились такие примеры, когда христиане и другие люди оказывают нам большее противодействие. Например, в Восточной Германии националисты пишут много против общины, но это оказывает положительное влияние на сердца людей с чистой природой. Они узнают, знакомятся с общиной. Поэтому, вместо того, чтобы бояться этой ситуации, нам надо расширять свою работу. И каждый мусульманин Ахмади должен стать участником проповедования своими личными примерами. शायद हमारी मुखालफत भी बढ़ेगी एक तबके में। बाज़ जगह ऐसे नमूने सामने आ भी रहे हैं कि मुखालफत बढ़ती है, गैरों में भी, ईसाइयों में भी। मसलन मशरक़ी जर्मनी में जमात के खिलाफ कौम परस्त Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: लेकिन नेक फितर दिलों पर इसका для проявления правдивости и сохранения ислама, прежде всего, требуется, чтобы вы показывали примеры истинных мусульман, и, во-вторых, чтобы вы распространяли в мире достоинства ислама. Пусть Всевышний Аллах дарует нам возможность прожить свою жизнь согласно этому наставлению, и мы стали примером истинных мусульман. И хотя нам оказывается всяческое противодействие, мы были распространяющими достоинства ислама по всему миру, и каждый из нас стал проявляющим истину и сохраняющим истинный ислам. После пятничной молитвы я проведу заупокойную молитву нескольких умерших. Имя первого из них — уважаемый Маулана Хаким Мухаммадин из Кадьяна, сын уважаемого Мухаммада Азизуддина. Он скончался 15 марта 2017 года в возрасте 97 лет. Инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун. Его дед, Хазрат Хаким Малви Вазируддин Сахиб, был сподвижником Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Хазрат Обетованный Мессия мир ему сам записал его имя в список 313 своих сподвижников в двух своих книгах «Зеркало достоинств ислама» и в приложении книги «Итог Атама». Хазрат Хаким Малви Вазируддин Сахиб был старшим учителем в одной из школ города Кангара. Согласно предсказанию Хазрата Обетованного Мессии мир ему, в 1905 году в городе Кангара произошло страшное землетрясение. Во время этого землетрясения Хазрат Хаким Малви Вазируддин Сахиб и его ученики чудесным образом были спасены. Покойный Хаким Мухаммадин Сахиб родился в июне 1920 года в поселении Макерия в округе Хушиарпур. Он закончил среднюю школу в Лахоре, после этого закончил колледж в Кадьяне и затем получил диплом специалиста по исламу. 2 года он учился в медицинском колледже в Лахоре, где получил диплом хакима, лекаря-травника. С 1939 по 1944 год он работал заместителем начальника железной дороги. В 1943 году, откликнувшись на призыв Хазрата Обетованного Реформатора «Да будет доволен им Аллах», он написал заявление с просьбой принять его посвящение служению религии. Но тогда Хазрат, второй халиф Обетованного Мессии, дал ему назидание продолжать свою работу и проповедовать.
Но после того, как он прослушал проповедь обетованного реформатора о важности посвящения своей жизни служению религии, у него появилось сильное желание посвятить свою жизнь служению религии и работать в качестве миссионера. И, наконец, благодаря этому сильному желанию и своим постоянным письмам об этом Хазрату второму халифу обетованного Мессии, было принято его служение в качестве миссионера, и он был назначен главным миссионером в городе Бомбей. Там он сначала работал в подчинении Хазрата Мауланы Абдурахима Наира, и затем был назначен главным миссионером. В общем, он получил возможность служить общине на ниве проповедования в течение 25 лет. В конце 1972 года он был вызван в Кадьян, и там он был назначен первым преподавателем в медресе Ахмадия. Затем в течение 12 лет он имел честь служить в качестве старшего преподавателя в этом медресе. Он обрел возможность служить общине в качестве главы суда общины, главой организации Ансарулла общины Индии, затем членом и потом главой Маджлиса Карпардас. Также он имел честь быть главой фонда Вакф Джадид. В 2011 году он был назначен главой Садр Анджуман Ахмадия общины Индии, и до 2014 года он служил в этой должности. Таким образом, он имел большой опыт служения общине в течение долгого времени. Он также обрел возможность совершить хадж за кого-то. Он красивым голосом декламировал священный Коран и имел громкий голос. Он был муси. Сначала он завещал 1/10 часть своего имущества, затем 1/7 и потом 1/5 часть своего имущества на нужды религии. Он был очень искренним человеком и служил общине с искренностью. Он с полным повиновением работал, находясь в подчинении намного младше его миссионеров. Пусть Всевышний Аллах повысит степени покойного в раю и дарует возможность служить общине его детям. 3 дочери живут в Пакистане и 3 его дочери в Индии. У него осталось также 2 сына. Пусть Всевышний Аллах дарует им возможность служить общине и выполнять свой обет верности с искренностью и преданностью. Имя второго покойного — уважаемый Фазл Иляхи Анвари, сын уважаемого господина учителя имама Али. Он умер 4 марта 2017 года в возрасте 90 лет в Германии. Инна лилляхи ва инна иляйхи роджу. Он родился 16 апреля 1927 года в городе Бера. В 1946 году он закончил колледж Талимуль-Ислам в Кадьяне. В 1947 году он предложил себя для служения религии. Затем он поступил в госколледж в Лахоре и по его завершении в 1950 году получил диплом бакалавра. Затем в 1951 году он поступил в колледж миссионеров. После этого началось его служение общине. В 1956 году он был отправлен в Гану миссионером, и там он работал до 1960 года. С 60 по 64 годы он был преподавателем в Ахмадийском университете в городе Рабве. С 64 по 67 годы он был миссионером в Западной Германии, а в 68 году он был направлен в Африку, в Нигерию, и там он работал до 1972 года. В 1972 году он снова был отправлен в Германию, и до 1977 года он служил там общине. В 1979 году он служил общине в качестве секретаря Хадикатуль Мубаширин. Потом он был назначен заместителем главы отделения Ислаху Иршад, Талимуль Коран. В 1982 году он был отправлен миссионером в Гамбию и проработал там до 1983 года. Затем он был отправлен в Нигерию и проработал там до 1986 года. В 1986 году он был отправлен в Пакистан, и там он обрел возможность служить общине в качестве преподавателя Ахмадийского университета в Рабе. В 1988 году он был назначен служителем в офис
Вакала Тасниф, то есть он получил возможность служить общине до 1988 года. После этого он вышел на пенсию и приехал в Германию. А в 1974 году, когда против Ахмадията в Пакистане поднялась смута, он сыграл большую роль в эмиграции мусульман Ахмади из Пакистана в Германию. И третий халиф обетованного Мессии очень похвалил его за это служение. Один из давно живущих в Германии людей, господин Ирфан хан Сахиб, написал мне: «Он помогал нам в Германии подобно отцу». В то время финансовое положение общины было очень сложным, и он заботился даже о том, чтобы мы не расходовали лишнюю воду. Когда мы совершали омовение, он стоял рядом с нами, чтобы мы зря не расходовали воду. В то время большинство членов общины были молодыми, и он воспитывал их таким образом, что у них установилась прочная связь с общиной. Он сам довольствовался малым. Пусть Всевышний Аллах повысит его степени и дарует возможность его детям продолжить его добрые деяния. Он также написал несколько книг о достоинствах дервиша Кадиана. Имя третьего покойного — господин Ибрахим бин Абдулла Абзол, который был отцом уважаемого Джамала Афзола из Марокко. Он скончался 10 марта 2017 года в возрасте 81 год. Инна лилляхи ва инна иляхи роджиун. Он принес обет верности в 2000 году, но его жена принесла обет верности раньше него, и она подготовила его к принесению обета верности. Он часто смотрел спутниковый канал МТА, соблюдал все молитвы и очень любил священный Коран. Он относился к членам общины с мягкостью и любовью. Он никогда не проявлял строгости в воспитании детей. Он всегда старался сохранять единство семьи и отличался большой щедростью. И для того, чтобы улучшить финансовое состояние своих братьев-мусульман Ахмади, он приглашал их в свой бизнес. Он обладал особенным качеством гостеприимства и всегда был рад принимать гостей общины. С молодости он был известен как очень верующий человек. У того, на кого он работал, он оставлял свое имущество на хранение. В конце своей жизни, по причине болезни, он часто спрашивал о времени наступления молитвы. Пусть Всевышний Аллах повысит степени покойного в раю и дарует терпение и стойкость его родственникам и навсегда сохранит их связь с Ахмадийским халифатом и общиной. माली लिहाज से कमज़ोर भाइयों को अच्छे दिनों में अपनी तिजारत में शरीक करके उनके माली हालात बेहतर करने की कोशिश करते। मेहमान नवाजी इनका ख़ास वस्त था। जमाती मेहमानों के आने पर बड़े खुश होते थे। जवानी से ही ईमानदारी में मशहूर थे, हत्ता कि जिस शख्स के पास काम करते थे वो अपना सारा सामान तजारत और अमवाल उनके हवाले कर देता था, जिस पर उनके साथी ताजर हैरान हो जाते थे। आखिरी उम्र में बीमारी की हालत में बार बार नमाज के बारे में दरियाफ्त करते रहे। अल्लाह ताला मरहूम के दर्जात बुलंद फरमाए और इनकी ज़वाहिकीन को भी सब्र और हौसला अता फरमाए और खिलाफत और जमात से वाबस्ता रखे। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر
بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.